На сцену приглашается детский дом моделей Ольги Исаковой. <плодисменты> I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor he told me what to do. He told me. уже картошку его не будет у вас всегда называлось театр моды детский театр моды или как-то по-другому сначала почти всегда раньше назывался детский детский дом моделей И решили как-то звучит не очень детский дом поэтому назвали детский театр моды технологии проходят нас дефиле дефиле мы изучаем там танцевальные движения утюж ходить вот видите, мы порепетировали, сейчас приехал настоящее телевидение, можете то же самое повторить. Сонечка, ты который раз выступаешь? Второй. Первый раз заняла какое-нибудь место? Я заняла поощрительный приз. А планировала? Третье место. Что сейчас планируем? Тоже третье место. Почему не первое? Ну, потому что я, мне мама помогала шить. Долго собираешься ходить в театр? Да. Где-то до 20 лет. Я смотрю, вы уже совершенно не волнуетесь. <свист> Конечно, я уже тут к стулу примерзла от страха. Doctor, I was in love with you. I told the witch doctor, I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me. <laughs> дизайна и технологии подготовительного отделения дизайна Духанько Наталья Геннадьевна. Мне очень приятно следующего спонсора приглашать. Выпускница Меланжа, директор салона ателье Елена. Но я ее по второй фамилии Елена Меньшенина. Теперь у нее другая фамилия, но для меня она как-то останется под детской фамилии. i Наши жюри, мы просто обалдели. Всем, кто меня смотрит, привет!